Наконец-то дембель. Доделал плитку на столике возле коптилки. Ну, там тротуарную положил. Ну, вот коптилка открывается. Там крючочки будут висеть. На крючочке можно цеплять рыбу, мясо и коптить. Вот такие-то дела. Все с этим объектом. Ходил уже на другой смотреть. Но сделаю перерыв, а потом. Вот такие дела. Ну, еще раз похвастаюсь своей. Вот. Топил уже и печь. Пробовал. Тяга хорошая. В коптилке дым стоит. Вот. Ну, камин я уже показывал, топил. Ну, вот такие дела. Все. Счастливо. Камин, работай.